Сегодня сказка по просьбе Аринушки. Она попросила сделать сказку «Гуси-лебеди», только наоборот. Ну, вы знаете все «Гуси-лебеди», где, значит, девочки оставили, родители оставили старшей девочке мальчика. И, значит, они уехали на ярмарку, оставили как старшую дочь. Значит, она его прокараулила, гуси-лебеди прилетели, мальчика захватили, и она улетела к Бабе-Яге. И потом, через много-много приключений, наша девочка, по-моему, Машенька ее звали, значит, она спасла его и, значит, убежала от злых гусей-лебедей и, соответственно, Бабы-Яги. Вот такая сказка, которая официальная, а сегодня мы сделаем наоборот сказку. Итак, жила одна старушка. Старушка на небольшом участке земли, который остался, и все вокруг этого его большого участка, ну, большой, наверное, участок, вокруг этого участка уже стояли большие дома. А у нее был по-прежнему ее личный дом, у нее были гуси-лебеди, у нее были собачка, у нее была кошечка, у нее был небольшой ручеек, небольшие деревья были у нее. То есть свое такое хозяйство, как старый человек, ей очень это все нравилось так жить. И у нее было огромное количество детей, у этих детей тоже огромное количество уже внуков, но они все были заняты своими делами в городе, и к ней мало кто приезжал. И она, значит, оставалась долго одна. И когда дома подступили к ее участку, дома, многоэтажные дома, она стала иметь очень много проблем, поскольку, значит, стало больше людей, детвора, видя, как у нее пасутся гуси, значит, и у нее такой внешний вид, и увидели, стоит бочка на улице, стоит метелка. Они стали кричать, что она Баба-Яга, что она, значит, вот та самая, которая утащила этого Ванечку. В общем, она стала иметь много проблем. И вот однажды мальчишки, значит, начали из рогаток стрелять в лебедей, гусей, которые у нее были, которые стали кричать, она выскочила. Но она понимает, что с детьми как, с ними надо как-то по-хорошему решать вопросы, и она говорит: мальчик, вот ты зачем стреляешь? Ты же сходи, зайди, посмотри, как они живут, как они... И вот они с ней общаются. Значит, мальчик у нее, ему становится нравится это все. Забегает его старшая сестра и начинает криком кричать, что вы украли моего мальчика, вот у вас бочка, и вы вообще, вот у вас метелка, вы Баба-Яга, и, в общем, оскорблять ее и всякое такое. Она схватила этого бедного мальчика, утащила. Вот. И, значит, на следующий день пришли начальники городские, чтобы с ней переговорить и заставить ее все-таки уехать оттуда, чтобы построить там новые дома. Ее участок не позволял расширяться городу, вот, и она единственная оставалась на зеленое пятно рядом с многоэтажными домами. И вот, ну, им нужно было сделать ей, чтобы она подписала какую-то бумагу. Она понимала, что это неправильно, и она увидела, что люди к ней идут, и она подошла к деревцу, к яблоне, говорит: яблонька, яблонька, спрячь меня, чтобы меня никто не мог найти. Яблоня опустила свои ветки, спрятала ее. Значит, они долго ходили, эта комиссия ходила по этому участку, вдруг увидели ее ноги под яблоней, значит, и к ней туда. Она увидела, что она, значит, ручеек говорит: спрячь меня, поскольку помоги мне. И ручеек начал, вода пошла очень
сверху вниз, и, короче говоря, она закрыла ее, и ее найти не смогли. У нее же стояла еще и печь русская, ну, в общем, все хозяйство у нее было в полном порядке. И тогда она написала значит, письмо своему старшему сыну, чтобы вот такова ситуация, меня здесь отбирают землю, хотят меня поселить в квартиру, хоть и большую, но я не хочу. И тогда приехал сын на следующий день. Приехал не только сын, но и все ее дети. Приехали все ее внуки. И, значит, они решили отстоять бабушкин участок. Как это сделать? Ну, воевать они же не собираются, это неправильно. Они решили, значит, сделали большой концерт в этом городе. Все выступили, их около сотни человек было. И они, значит, за то, чтобы этот участок бабушкин был как парк. Парк, и его нельзя трогать. И это будет такое, как все мы знаем, зелень помогает людям дышать. И это, в общем, такой экопарк сделать на том месте, на основе ее дома и вот всего ее хозяйства. Это будет экопарк. И она может встречать детишек, показывать им, как это все происходит и так далее. И, значит, народ, они сумели организовать большой митинг, сделать такой концерт. Народ говорит, да, конечно. И, в общем, и решили, что нет, мы не будем ее отселять, мы сделаем большой экопарк, и она будет там жить, сколько считает необходимым. И тогда на следующий день внуки и дети выкопали большую речку между городом и ее участком для того, чтобы не позволить ходить кому ни попадя, поставили мост. Вот, и стали они по очереди охранять ее участок и водить те экскурсии, которые будут туда ходить. Вот так вот сыновья, дети, внуки помогли сохранить участок земли этой бедной бабушки, которую стали называть Бабой Ягой, и всякие ее обидные слова ей говорит. И, в общем, вот эта большая семья спасла свою маму, бабушку и организовала ей жизнь, достойную всего этого. То есть я к чему, ребята? К тому, что семья должна быть большая, должна быть любовь, должна быть взаимопомощь. Так что вот такая сказка «Гуси-лебеди» наоборот, ребята.